Говорилось, что Господь принимает служение, которое соответствует внутренней природе человека. Как отличить проявление внутренней природы от амбиций, стремления исполнять свои желания? Амбиции у нас тоже, естественно, есть. Вот, то есть у нас есть определенная природа, которая проявляется в виде амбиций, особенно если это лидерская какая-то природа, природа управленца и так далее. То есть есть амбиция на власть, на управление. Вот. Ну, что нужно делать? Нужно просто занимать эти амбиции в служении Господу. Да? То есть нужно стараться общаться с искренне преданными и занимать свою природу в служении Господу. И тогда эти амбиции постепенно очистятся и станут здоровыми амбициями. Вот. То есть преданный может тоже быть таким, как бы... То есть когда мы видим чистые амбиции, это всегда, ну, то есть мы ощущаем божественную просто природу. Например, мы можем видеть какого-то лидера, у которого природа такая, то есть он просто говорит, и все начинает двигаться. И при этом видно, что он, как бы у него есть качество смирения, то есть видно, что он это как служение делает. Да? Вот это, тогда сразу чувствуется вот эта божественная природа. Вот. Хотя внешне это выглядит тоже как амбиции, но они очищены уже. Но пока наши амбиции не очищены, мы должны стараться быть осторожными, чтобы не совершать оскорбления, но занимать все равно свои вот качества, природу в служении, воспевать святые имена, избегать оскорбления преданных, ну и вообще оскорбления других живых существ, и стараться, ну, как бы вот, ну, культивировать качество смирения, терпения, вот, быть готовым оказать почтение другим, не ожидать почтения себе. Вот. Обычно, если человек имеет, ну, как бы здоровую вот эту вот природу целостной такой личности, которая, возможно, естественно, если он имеет ну, какое-то духовное благочестие, то, соответственно, амбиции человека не бывают такими вот разрушительными, да, то есть когда мы сталкиваемся с ними, противно просто от этого всего. Наоборот, то есть видно, что у человека есть амбиции какие-то, но он как бы, ну, он слуга по природе, да, то есть есть вот, вот эти качества. Вот к такому проявлению амбиций мы можем стремиться, то есть к духовным. То есть мы должны рассматривать нашу природу не как свою природу, а как шакти Господа, которая нам выделена в пользование. И мы как слуги просто используем эту шакти. И мы не можем пренебрегать ей или же эксплуатировать его для собственных каких-то вот ложного эго. Вот когда к амбициям подмешивается ложное эго, вот тогда это плохо.